Тамаз Юрьевич сегодня состоялось заседание Центральной избирательной комиссии. Расскажите, какие вопросы рассматривались и об итогах заседания? Ну, в повестке дня сегодня рассматривалось порядка 7 вопросов. Некоторые из них принимались решения по некоторым просто обсуждение было. Значит, один из вопросов, вы знаете, это по регистрации 3 выдвигаемых кандидатов. Вот. Следующие вопросы – это утверждение состава комиссий за пределами, участковых комиссий за пределами Республики Абхазия, это в Черкесске, в Москве и в Стамбуле, они отдельными вопросами шли. Кроме всего прочего, рассматривался вопрос утверждения, возможности утверждения. Почему? Потому что предварительно мы изучали это протокол окружной избирательной комиссии по итогам выборов, который должен быть тоже в соответствии с законом нами утвержден, в соответствии с новыми требованиями и нововведениями законодательства, которые существуют, вы знаете. Вот. И ряд еще вопросов, которые как разное проходил. То есть это проведение семинарских занятий, создание, значит, группы по семинарским занятиям с нашими нижестоящими комиссиями, как окружными, так и участковыми. Вот, и определение, значит, лиц, направляемых в командировку для формирования участковых комиссий за пределами Республики Абхазия. Вот ряд этих вопросов были рассмотрены и приняты, за исключением первого вопроса. Первый вопрос не получил своего одобрения ни за, ни против. Вот, был отложен с целью привлечения максимального количества членов ЦИК для участия в рассмотрении данного вопроса. Но должен заявить, что 26 число, на которое был перенесен рассмотрение данного вопроса, это окончательный срок, крайний срок, по которому мы должны принять решение. Даже если 26 числа будет неполный состав членов ЦИК, мы решение вынуждены принять. То есть кворум должен быть, а решение мы должны принять, независимо от того, как. Но в связи с тем, что время еще было, значит, поступило предложение, значит, рассмотреть этот вопрос, отнести на 26 число с целью привлечения тех, кто не был сегодня, отсутствовал по разного рода причинам, членов ЦИК, считая, что вопрос злободневный, вот, и участие в нем должно принять максимальное количество членов ЦИК. Кроме всего прочего, сегодня впервые приняли участие в работе Центральной избирательной комиссии. Это члены Центральной избирательной комиссии с совещательным голосом, представители кандидатов в президенты, вот их таблички стоят, вы видите, они тоже принимали участие в обсуждении данного вопроса, высказывали свое мнение в отношении данного, в том числе и данного вопроса, но решение они не принимают, вы знаете, не голосуют, поэтому, значит, принятое решение было в соответствии с нашими установленными правилами и законом, значит, принято решение было членами ЦИК с правом решающего голоса. Какие вопросы возникли у ЦИКа по 3 кандидатам, о которых вы сейчас говорили? Вы знаете, мы не будем сейчас обсуждать данные вопросы. Вопросы, я еще раз говорю, были спорные. Спорные, связанные с тем, насколько было, значит, допущено ошибок, насколько эти ошибки были принципиальными или техническими. Вот такого рода спор идет, спор как разногласия идут у членов комиссии, которые некоторые считают, что кандидаты в президенты должны предоставлять свои документы абсолютно правильными, без ошибок, без сучка и задоринки. Другие считают, что если требование закона не абсолютное по данному вопросу, что такого рода, значит, снисхождения возможны, вот, и поэтому основная задача Центральной избирательной комиссии – организация и проведение выборов в целях определения волеизъявления граждан. Я всегда об этом говорю и считаю, что граждане должны сделать свой сознательный выбор того, кого они видят президенты. А создавать какие-то препоны, исходя из каких-то недоработок, может быть, это не совсем так. Хотя с буквы закона и Центральная избирательная комиссия должна действовать в рамках закона и придерживаться правил абсолютного требования. С другой стороны, это простые граждане, работающие на общественных началах, и они выражают свое мнение, исходя из того, насколько они осведомлены в этих вопросах, насколько они, значит, изучили данный вопрос и насколько у них хватает на это вот знания, образования или просто гражданский подход.